Тибет, и сегодня мы будем прокачивать этот гребаный вертолетик. Если вы еще не помните, то наше шоу называется «Как прокачать самому любой предмет». В прошлом серии была машинка, а сейчас этот гребаный тупой вертолет. Для его прокачки нам понадобятся спички, настоящие мужские челябинские спички. Гребаная одна прищепка, синенькая, не обязательно синенькая, но у меня синенькая. И гребаная отвертка. Понеслась. Как видим, у этого сукиного сына сломана гребаная лопасть. Для того, чтобы сделать лопасть, нам нужно примотать эту гребаную прищепку к гребучей лопасти. Лопасть готова. Дальше нам нужно как следует отверткой самого его прочистить. Вот здесь, вот в этой вот фигне. Дать ему по щам. Дать ему по лопасти. Проверили, нет ли там микробов. Дальше нам понадобятся настоящие челябинские спички. Но мы видим, что эти спички не резвые. Они, наверное, давно не получали по щам. Пора это наверстать упущенное. Вот, они получили по щам. Теперь они готовы к поджогу. Берем одну спичку. Но эта спичка дерьмо. Она уже протушена. Берем вторую спичку. Это тоже дерьмо. Берем эту спичку. Сразу две, для более лучшего эффекта. Зажигаем это говно. И поджигаем гребаный нос вертолета. Нос подожжен. Теперь прошу вас посмотреть, что будет, как он будет великолепно летать после этой подделки. Как видите, летает он просто зашибенно.